сайта дети читают стихи, выступает учениц 2 Б класса гимназии номер 35, Лапшина Валя. Юрий, Соловьёв, Ностальгия. Как мало их осталось на земле, не ходят ноги, тревожат раны. И ночью курят, чтобы в страшном сне вновь расстреляли в них на поле брани. Мне хочется их каждого обнять, теплом душевным поделиться. Была бы сила, чтобы время вспять, но я не Бог, война им снова снится. Пусть не достанется война, и грязь его потомков не коснется. Пусть курит бывший ротный старшина и слышит, как внучок во сне смеется.